Меня зовут Александр Потемкин, я представитель инициативной группы э, по созданию ОСН в нашем микрорайоне. Откуда взялась эта идея? Вот мы собрались там, ну, жильцы там, дома, вначале на уровне площадки, на уровне домов, общаемся, нас не устраивают какие-то коммунальные какие-то проблемы. Там я, Павел Гулачук, там еще другие люди подошли, и мы решили, что как узнали о том, что существует такая вот громадская организация, как орган самоорганизации населения. И мы узнали, почитали закон, узнали, что это серьезная организация, которая может влиять на какие-то бытовые коммунальные проблемы, которые значительно могут улучшить наши какие-то бытовые там, коммунальные условия проживания в данном микрорайоне. И разузнали и решили, что в принципе это хорошая идея. И почему бы нам не организоваться? То есть ОСН это фактически э, совет микрорайонов, в которые входят все жильцы, ну, которые проживают на данной территории, э, а также все активные люди, которые хотят помогать не только себе, а еще и остальным жителям. И вот мы как бы с, с, с инициативной группой мы ходим по всем домам, общаемся с людьми, ищем инициативных людей, чтобы вместе организовать э, данную организацию и отстаивать наши интересы, интересы всех жителей нашего микрорайона перед всеми проблемами, которые возникают у нас.